Морозивые мильон для своих слухачей. Крутые колы загарного настрою и стань богатым, та счастливым. Украина не знает, что им делать. Вот как-то обезьянок, которая между умными и красивыми мечется, и не может понять. Они как бы уже определились, да? Нет, мы с красивыми, мы вот с неком... Британським з геєм французьким, от бачите, як заговорили нині московити. Вірніше заволали все їм. Не дають спокою наші західні партнери. тоже пробывают дно своими заявами. Сегодняшний характер украинского государства, на мой взгляд, совершенно антихристианский. Они там, конечно, проводят что-то, какие-то цирковые представления со своими раскольниками. Вот на самом деле это не более чем, не более чем сказать, издевательство над христианской верой. Да? Поэтому надо понимать, что там огромное количество людей, в том числе и в первую очередь в руководстве Украины, это люди ну, осмысленно, осознанно антихристианские. И в руководстве Украины политическом, и в руководстве вооруженных сил, и, так сказать, в в этих самих вооруженных силах, вот тоже, опять же, там нам рассказывали, Значит, ну, это давно, это все, во все эти три года тоже как будто много таких фактов. При взятии позиции украинских войск, повсеместно всякая разная атрибутика нацистская, там, сатанистская и прочее, прочее. У них там какие-то нацистско-сатанистские замполиты, там, да, при крупных всех подразделениях из нацбатов. А я Инна Набок. И я сегодня снова зібрала докупы у сети высловливания ротов Путина, которые лишь подтверждают, мы с вами все делаем правильно. Раз снова шабаш в московских студиях. Розпочну з офіційних заяв які нині лунають на болотах і демонструють всю суть Російської Федерації. Отже, Міністерство оборони країни-агресора, тобто Міністерство вбивств, заявило, що російські війська продовжили загарбницьку війну в Україні після закінчення так званого великоднього перемир'я. Наші воєнні соблюдали повністю бізаговорочно, єдине вони відражали атаки. ВСУшников, для которых это перемирие, ну, по сути, было, скажем так, пустым звуком. Сегодня был отчет Минобороны, что украинские военные, несмотря на объявление пасхального перемирия, продолжали наносить удар по позициям российских войск, по гражданским объектам. Почти 5000 нарушений с украинской стороны зафиксировано со стороны вооруженных сил Украины. Правда, отмечают, что интенсивность была ниже и ведение огня и боевых действий, но так или иначе, это было. И в МИДе прокомментировали выполнение Зеленским пасхального перемирия. Мария Захарова, официальный представитель МИД, сказала, что Киев нарушил это перемирие, используя Хаймарс для ударов по России. Ну вот, это она ответила на призыв Госдепа США продлить прекращение огня. Зеленский пообещал, кстати, в субботу, что будет действовать зеркально, что будем соблюдать. Вот, даже призвал продлить этот режим тишины. Но мы видим, что с украинской стороны мало что получилось в этом плане. А те, що цього так званого перемир'я на фронті насправді не було, їх не бентежить. І те, що росіяни обстрілювали наші позиції, теж а от звинувачувати у зриві перемир'я Україну то святе. Иисус Христос, как бы, и вся вот эта вот его и крестная жертва, как бы, и воскресение, для них это вызов. Для чертей это вызов, потому что это победа над ними. То есть, это важно, это важная, так сказать, религиозная так сказать, составляющая. То есть, понятно, что они не будут ничего соблюдать, вот эти люди. Это первое. Второе, насчет контроля, да, насколько я понимаю, вообще, так сказать, Зеленский конкретно и Киев вообще все меньше и меньше сказать, контролируют отдельные подразделения, они эти подразделения, так сказать, себя ведут так как хотят и плевать они хотели на все то что им там приказывают из киева кстати это же история тоже не новая помните еще когда только зеленский вступил в должность там были вот эти вот его визиты там на линию фронта там еще тогда это называлось а то у них и он там встречался в том числе с этими батами и они откровенно его просто на трибуку посылали как бы и все это нормальная практика когда во время перемирия бойцы вытаскивают своих двухсоток с тем чтобы похоронить их по-человечески и на самом деле командиры договаривались на местах об этом и это стандартная практика абсолютно нормальная и когда пользуясь паузой режимом тишины своих погибших забирают и на некоторых направлениях это было и действительно давали и мы возможность украинским солдатам забрать своих и они давали нам но не везде и вот были случаи нарушения именно со стороны э... нацистов э... стрельбы по нашим э... группам эвакуационным с белыми флагами, которые были обозначены, которые не стреляли. Ну, то есть налицо срыв, э... на намеренный срыв перемирия. Но ж самое интересное, весь украинский сегмент э, масової інфар інформації телеграм-канал кричит о том, что это россияне срывали. Хотя ну ні одного доказательства, ни одного факта они не привели. А выходит, офіційне зведення від генштабу збройних сил України та навіть заява президента Володимира Зеленського для них не докази. Що ж я нагадаю. Оголошене Росією одностороннє припинення вогню на Великдень зазнало повного краху. Упродовж неділі російська армія порушила власну ж обіцянку тиші майже три тисячі разів, здійснивши десятки штурмів та тисячі обстрілів. Водночас Москва так і не відповіла на українські пропозиції щодо реального встановлення режиму тиші, зокрема щодо припинення ударів по цивільній інфраструктурі. Та й на фронті, знаєте, зберігається тенденція збільшення використання силами Російської Федерації важкого озброєння. Тим часом, ось що московити кажуть про подальше перемир'я. Трамп намагається це все організувати як демонстрацію, ускользаючої американської власті. От ми будемо рішати. вопросы войны и мира. Причем даже там, между теми, кто, в общем, к нам по большому счету не имеет отношения. Вот мы будем решать. Будет в Украина с Россией воевать или не будет? Ну, понятно, что в этом есть лукавство известного рода уже, так сказать, очевидное. Сами-то вы тоже в этом участвуете. Вот. Ну, и тем не менее, общий знаменатель идеологический, он вот такой. Ну нам от этого как бы не холодно, не жарко. Мы не свергать американскую власть над миром не собираемся, не помогать ей. Вот. Мы ну, более-менее внятно понимаем, что происходит. Начиная с того, что произошло с Украиной и что это вообще такое, в чем мы вынуждены участвовать. О, Таня, уже. И что же это такое? Давайте послушаем эту новую порцию мечни. Цикаво, что у них на цей раз? Понимаешь, серьезную войну, ну так и вообще войну, по большому счету может вести только нация, то есть город, народ, обладающий государством. Вот НАТО это все не для войны, Евросоюз это тоже не для войны. Это политические объединения, которые, да, они решают политические задачи подготовки к войне, могут решать задачи оккупации после войны, как они это и хотели делать, рассчитывая, что вот от России руины останутся, вот они будут их делить между собой. Но исторически мы знаем, что война – это большие жертвы, а на них может решиться только политически организованная в государство общность людей. А поэтому, чтобы воевать с Россией, нужна какая-то страна, которая Будет наконечником этого копья. Ну, в 20 веке Германия это за это взялась. Там, в 19 Франция, Значит, в 18 это была Швеция. вот И мы теперь понимаем, что в 21 веке это Украина. Но если кое-что новое, потому что э, я бы не преуменьшал значение того, насколько само украинское руководство и даже население Украины хотело этого. Они хотели этого. Вот. Но одно этого желания мало. Вот. Их на эту роль назначили. Им для этого выделили ресурсы. Их для этого политически поддерживали, настраивали, направляли. Вот. И да, с нами воюет вся вот эта ну, как они сами себя часто называют, коалиция, да, в широком смысле слова, а, европейские государства и даже Соединенные Штаты Америки, хотя они черт знает, находятся, тем не менее, им тоже от этого и дела. Вот, Канада. Канада, да, вот не им там. А, все зрозуміло, ничего нового. Поїхали далі, бо на арені путінських блазнів далі з'явився і Вєсяловський. Він теж вправно відпрацьовує методичка Кремля. Тому нині на порядку денному мечня про те, що Україна вже нікому не потрібна. Нет, я больше чем уверен, что там сейчас каждый сам за себя, причем немцы сами за себя, французы, англичане тоже каждый сам за себя, американцы пытаются решить свою проблему, Украина не знает, что им делать, вот как то обезьяна, которая между умными и красивыми мечется и не может понять, они как бы уже определились, да, нет, мы с красивыми, мы вот с негром британским, с геем французским, а с вами американцы, всеми. В общем, я извиняюсь. Так вот, Украина свой выбор как бы сделала. Она хочет слиться в коалиции желающих европейских, а американцы не хотят. У американцев есть очень большое и искреннее совершенно желание прекратить конфликт в Европе, потому что надо решать другие проблемы, другие вопросы, которые более важны для американцев. Но, опять-таки, повторюсь, выкручивают американцам руки сейчас именно европейцы, которые могут перекинуться в объятия к Си Цзиньпину или хотя бы просто пошантажировать американцев. Понятно, что они никогда про китайскими не будут. Представляете, Европа и коммунистический Китай вместе против На прекрасної тайвотаміріки, та знову ж таки, усе це класична частина їхньої інформаційної війни. Тобто вони хочуть посіяти зневіру, ізолювати Україну в очах, як громадян нашої країни, так і міжнародної спільноти. Вони просувають наративи на кшталт всі втомилися від України. Але правда то зовсім інша, бо світ бачить, що Україна форпост свободи і продовжує нам допомагати. Так, давайте відверто. Не завжди так швидко, як нам би хотілося, але таки продовжує. Ну а решта за нами. Ми маємо зберігати єдність, витримку і не піддаватися на отруту росіянців, бо повірте, вони приречені. Подивіться лишень, як вони зустрічають своїх вояк, які потрапили в полон, а потім їх обміняли. напередодні Великодня. Я вас поздравляю. Вы в канун Пасхи едете домой, на родину. Это, на этом хорошие новости закончились. По статистике обмена, все обмены, которые были в декабре, в январе, в феврале и в марте, вот эти четыре обмена, в России военнопленных не отпустили домой. К сожалению, в нашем государстве не предусмотрено, что после плена вы можете уволиться с армии. Поэтому э, отпускают единиц самых там упорных, самых нас, у, кого родственники боевые, там оставляют при частях, или, допустим, ну, сами понимаете, там можно как-то откосить, если захочется. Але це ще не все. Знаєте, які тепер розважальні шоу крутять по телевізору для росіянців? А я знаю і зараз розкажу. А показують їм шоу про розподіл спадщини загиблого героя. Ну, а там з'ясовують Чи справді його діти, його, ну, а головна интрига кому дістануться гроші? Ну, его же посадили в конце концов в тюрьму. А за что он отбивал срок? За кражу. Знаете, парень молодой, может, он там хотела там... меня удивлять чем-то, денег не было там пошло на кражу. Честно, я не знаю. но конце ему пять лет дали. Ваш сын Кирилл когда-нибудь сомневался, что дочь Софии его дочь? Но у него были, закладывались такие эти. Но она его перебеждала, потому что Всего? он ее очень себя любил. С рождением дочери расходы Анны Назаровой выросли многократно. Подгузники, игрушки, а также полезная и качественная еда. И тут, бац, так случилось, что у нас специальная военная операция. И вот теперь... Мы решили делать, значит, ДНК. Мы именно сейчас хотим получить вот ту самую историю, потому что кроме алиментов мы получаем все преференции от государства. А сейчас когда же... он стал участником, вы да, понимаете, что денежки получают... Тест ДНК нужен четырем дочерям одного отца, который ушел по контракту на СВО, чтобы выяснить, кто из них ему родная по крови не имеет право на миллионные выплаты. Це, мабуть, і все, що потрібно знати про їхні справжні цінності. Ну а я ж все це показую, щоб вкотре нагадати, ця недонація не має права жити поруч з цивілізованими країнами. А кремлівські фейкомети вже не знають, що вигадати, щоб деморалізувати нас. Бо коли у них немає перемог на фронті, вони намагаються підірвати нашу з вами віру в перемогу своїми вологими фантазіями та, звісно, нікчемними побрехеньками. Молімсія побіді, ну наша наш це перемога. Православие, настоящее. Потому что в этой войне нынешней, да, духовная ее составляющая, она очень важна. И молиться о врагах важно не для того, чтобы у них все было хорошо, а для того, чтобы они к истинной вере пришли. Тогда Святая Русь установится. Але им всем, а не мы с вами, та наша Украина. Тож давайте не опускать руки. Берегти себе и берегти нашу Украину. Ну а з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати кремлівську пропаганду. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Залишайте свої коментарі та вподобайки. І до зустрічі у наступному випуску.